Що ж, всім привіт! Ця гра в вросли. Доволі така масштабна гра. Плюс 100 чоловік скопропався я з тімою з познані, дуже заряжені ті. Взагалом в них і снайперки, і пулемети, навіть дрон є, що нам дуже допомогло в майбутньому. Пока я летаю, видос кратко выпустил. Ну так вот. Дом ограничен на поле самой игры. Фиолетом позначены самой дома. Черным позначены холмы. В некоторых местах холмы находят на дома. Зеленым позначено там, где сейчас заросло все Д. Есть один респаун, второй респаун. В будущем мы будем меняться. Также я позначил местность оранжевым, которую невозможно практически пройти, потому что она заросла колючками. Ну что, поделились мы на группу и, и, в принципе сейчас будем брать холм. Кадры, конечно, я потому что так что не так Наша основная задача была пройти и, и, прикрыть пулеметчик, чтобы он засел на холм. По сути, вот этот холм с короной — это главный холм. Кто его займет, будет контролировать полную ситуацию в игре. Также в команда противоположная зашла в противоположный дом к холму и нас очень сильно покрывала огнем. Давай, давай, давай. На жаль, камера не засняла наші наступні маневри, тому прийдеться поясняти на карті. Червоним я позначив, де все ж таки закріпився противник. Так як ми не змогли провести кулеметчика нагору. Інша команда закріпилася і нам дуже оскладного життя. Ми пішли по дозі. Тобто по дорозі забрали 6-7 чоловік. Також ми вже прийшли на гору. Там половину з наших пробили. Я зайшов з одним типом на гору, його забрали. Я зайшов, там двус... забрав, мене забрали. І коли я вже спускався, я полетів кобрям, бо зачепився ногою за ці кущари. А ведь же евичинок там, где я уже спускаюсь и уже там, где я лежу. Так что как это так выглядело? Сука! Да, да, как же без потерь. Так как я уебался, у меня в магазин, так что мне пришлось его нахуй на зеленку прикрепить, ну вообще шикарно, блять, вот так с такой и конечно, бегал. Ну. 30 минут пожило и хорошо. Потом отъебнулось опять. Так же, как так закончился наш первый-второй раунд. Отдельно хочу обратить внимание на один момент из строя нам поставили три точки, и нам надо было их захватить. Одна из них находилась в длинном здании. И нас поставили э, команду напротив команды, то есть между ними где-то расстояние 58 человек, э, метров. Ну, прикиньте так, 50 человек из каждой стороны зайдет в здание. Но это было просто жесткое месиво. Если что, вот так вот выглядело здание. Это в принципе последний раунд. Тут у меня полностью напился, могался и решил поиграться в умелые ручки, так сказать. В принципе, активный был последний раунд, но нас очень хорошо напирали. Как ни у меня не получилось починить в таких плевых условиях. Тем более я просто оторвался. Так как у меня разъебался магазин, я, по сути отлетел на коллаж. А, так что остался у меня один пистолет. Так как я не сильно хотел. Бизнес! Не у меня нахуй разъебан. У меня я пистолет! 60 патронов! Ну, ну, дурака пойти Ха -ха -ха. в ты не завалить масло. Самое неудивительное, меня даже не убили. Если что, красное это враги, черное это слона, то есть баррикада и зеленая это там, где мы сейчас находимся. Так что как-то так выглядит обстановка. Тут я уже пробую повседжать все прыгать, так что как-то так. Как <свык> А что mm -hmm. с ней? А, с меня. Там проводок откидывается. Похуй, я с пистолетом штурмую. Кто со мной? Полетели. Хэк, хваты. Идем с нами. и с пистолетом. Пердоль. Добра. Народ відходьте. Тут мені так сказать делікатно намикає, те, що я йому, і до мене ніхто не підійде. <гум> так що я кажу, щоб мене прикривали і буде відходить. Заваливши Не Якщо що організатори, це всі дві жухи. А можеш мені принести якийсь привод? бо тому, що у мене один пістолет, мой автомат розлібався. Народ, у меня пули закончились. Ну, как бы. Имейте совесть, подойдите по братке. Слышите, я сейчас валю баррикаду, прикрывайте, буду отходить. Как принял? смысл что... пистолетом нахуй сейчас ты куда минус один минус два там никого нет пошлите дальше ну что же всем спасибо за просмотр я буду очень рад вашим подпискам, они будут меня очень мотивировать. Я надеюсь, вам такой формат зайдет. И вообще отпишитесь, как вам монтаж, потому что первый раз так монтирую на ноутбуке. Очень интересно знать ваше мнение.